Путин напрямую угрожает жизни Трампа. Он сказал, что он рад видеть американского президента живым, с неким намеком. Что случилось вчера в Аляске? Что это было? Самый огромный провал Трампа за всю историю Америки или же просто подкуп американского президента? Давайте разбираться, что нам с этим делать и как это повлияет на российско-украинскую войну. Прямо сейчас будут в этой студии разбираться вместе со мной наши гости. А меня зовут Александр Преподобный. Начинаем. Друзья, представляю наших гостей. Сегодня у нас будет интереснейшая беседа. Аркадий Милман появляется в нашей студии, дипломат, посол Израиля в России 2003 по 2006 годы. Здравствуйте, Аркадий, рад вас видеть. И Борис Пинкус, друг Украины, общественный деятель, президент республиканского клуба имени Рональда Рейгана, прямо из Нью-Йорка. Борис, также рады вас видеть. Добрый день, Аркадий, и добрый день, Саша. Я рад был с вами в одном эфире. Итак, давайте начинать, потому что тем очень много. Нужно все успеть обсудить. Вчера произошла историческая встреча. Да, действительно, с разных аспектов она может быть исторической. Как это первый день грандиозного унижения Дональда Трампа и его дипломатического поражения, так и некоторые эксперты называют. Кто-то говорит, что это был победный день Путина, который все-таки официально уже, увидевшись самым главным лидером демократического мира, полностью снял с себя вопрос изоляции, которая длилась больше 3 лет. Борис, к вам вопрос. Владимир Путин на общей пресс-конференции сказал, что он поприветствовал Трампа, и он рад, что Трамп здоров и жив. А он хотел бы, чтобы было по-другому? И как вам вообще произошедшее вчера на Аляске? Ну, начну с главного. Конечно, был провал, страшный, жуткий провал. Начну с самого главного, более важного, наверное. Сам факт того, что Трамп встречался с Путиным, это уже было позорно. Позорно в связи с тем, что, знаете, легитимизировать преступника номер 1 21 века, вывести его из изоляции и мало того, еще встречаться не где-нибудь на американской земле, страны, являющейся Олимпом демократического цивилизованного мира, это уже было аморально. Ну, Трамп всех пытался убедить, нас, республиканцев, своих сторонников, нет, не торопитесь, я знаю, что я делаю, я достигну самого главного. Я хочу остановить стрельбу на украинской земле. Ну, допустим, проглотили, встречается очередная бомбочка маленькая, красная дорожка, Трамп сам у трапа, знаете, теплые пожимания рук, улыбки, похлопывание по плечу, в одном лимузине. И задаемся вопросами, что происходит. Ну, допустим, как Трамп часто оправдывает себя, для достижения цели все средства хороши. Допустим, давайте подождем финала, чего достигнет Трамп. И в голове у нас обещание Трампа. За 2-5 минут, если вдруг он почувствует, что Путин не принимает условий Трампа, он переворачивает шахматную доску, набирает Зеленского и говорит: Владимир, дорогой, все, я с тобой. Не получается. Мой манифест «Мир, основанный на сделке» не работает. Я с тобой, давай действуй, как считаешь нужным. Набирает европейцев, говорит то же самое. Но, оказывается, ему надо было 3 часа потратить, чтобы убедиться, что Путин не принимает ни одно из предложений Трампа. Самое главное, он не собирается даже останавливать, стрелять по Украине. И в те минуты, когда шли переговоры, у меня рядом другой экран. На Сумы летят ракеты, дроны, умирают люди, рушатся дома. Конечно, мы были в шоке. Трамп выходит на публику, как курица из-под воды,
лица на нем нет, начинает еще оправдываться и говорить о том, что есть прогресс, но кое в чем мы не достигли желаемого. Пресс-конференции как таковой нет. Путин, как свойственно КГБшнику, блестяще подготовился, прекрасно зная, чем можно купить Трампа. И не случайно в составе его команды были такие, как Силуанов, министр финансов, который предлагал Трампу и редкоземельные металлы России, там и газ, и нефть, и Арктика. Там был Белоусов, министр обороны, который тоже предложил разговор и даже в ближайшее время заключение и продление договора СНВ-3, срок которого заканчивается в феврале будущего года. Это тоже интерес Трампа. Ну и самое главное, что было, вот вчера я разговаривал с нашими друзьями в Вашингтоне из офиса одного из наших сенаторов, друзей Украины, он глава офиса, так он вообще дал понять мне, Борис, я не исключаю, даже есть серьезные разговоры о том, что Путин вообще сказал Трампу: слушай, да на кой черт это самое? Я знаю, что Китай – это серьезная проблема. Так давай дружить вместе. Зачем? У нас 5 километров разница между нашими, дистанция между нашими странами. И у нас есть над чем работать. Я тебе помогу решать проблемы и с Китаем, и с Ираном, между прочим, и с террористическими группировками Хамас, Шпамас и остальные хуситы тоже. То есть он вчера предложил Трампу то, от чего Трамп, наверное, не мог отказаться. Почему? Да потому что у него есть такой посол сегодня, я его считаю послом России в Америке, а не наоборот, знаете, посланник Трампа в России или там на Ближнем Востоке, некий Витков. Вот это очень интересная фигура. Так вот, вчера произошло все, что было расписано этим Витковым, который отработал на Путина потрясающе, организовав вот эту встречу не где-нибудь, а именно на американской земле. А дальше уже все шло как по маслу. Путин прекрасный КГБшник, знающий слабинки Трампа, использовал все свои методы рекрута, что было сделано вчера, потрясающе было сделано. Трамп не знал даже, что сказать. Пресс-конференции как таковой не было. Путин высказал все, что он хотел, четко отметив, что все проблемы лежат в корне тех вот в корне вот этих вот вопросов, озвученных Путиным еще в начале войны, до 22 февраля, 24 февраля 22 года. То есть должны быть ликвидированы угрозы национальной безопасности России, то бишь Украина. Вот так вот. Ни одно из предложений Трампа Путиным не были приняты вчера. Более того, вы обратите внимание, Трамп еще не теряет надежду продолжать встречи с Путиным, даже в самой Москве. Ни слова о санкциях против России. Кстати, те самые санкции, которые разработали два сенатора, наш сенатор Линдси Грэм и Блюментал от демократов, эти драконовские санкции по сей день лежат на столе у Трампа. О них уже забыли, о них уже не вспоминают абсолютно. И вот вчера, когда эта провальная встреча завершилась, мы начали обмениваться мнениями с моими однопартийцами. Причем ребята имеют вес в нашей партии, каждый на своем уровне. И, конечно же, мы начали
знаете, вот искать догадки, чем это можно объяснить, как это Трамп неужели не понимает, что он сокрушил себя вчера окончательно? Я вам напомню, по самым последним опросам Pew Research, известное наше агентство, занимающееся опросами, популярность Трампа сегодня всего лишь 32%, друзья мои. 32%. Ни один президент за последние 40-50 лет за 6 месяцев не имел такой низкий рейтинг. 32%. Так вот, после вчерашнего, если еще раз, я уверен, сегодня-завтра будут очередные опросы проведены, мы будем знать, я думаю, эта цифра пойдет еще ниже. Таким образом, Трамп, зацикленный на своем наследии, маньяк, мечтающий о всех премиях, там, о памятниках в разных городах, о названиях улиц, площадей его именем, очень заинтересован в том, чем закончится его эта каденция. Очень даже. И, конечно же, все, что произошло вчера, далеко не в пользу улучшения его наследия. Абсолютно нет. Поэтому сегодня у нас есть раскол в партии. С одной стороны, праворадикалы, возглавляемые неким Стивом Бенноном, это я его называю российским Дугином, который за изоляционизм. Я параллельно скажу, что с ним заодно и не кто-нибудь, а именно Венс, Джеди Венс, который, к счастью, вчера не присутствовал, хотя он должен был быть, но его отсутствие не сказалось позитивно. И тем не менее Трамп вчера вел себя так, как хотел бы Венс. Так вчера оно и произошло. Так вот, я продолжаю. Праворадикалы. Венс, Стив Беннон, их рупор Такер Карлсон. Еще одна есть у нас отмороженная Мейджор Тейлор Грин, конгрессвумен из Джорджии. Там еще есть несколько человек, менее известных публике, тоже в Конгрессе. Это вот праворадикальное крыло. Оно сегодня, конечно, противодействует нам, рейгановскому крылу, ну, вам хорошо известных, возглавляемых Линдси Грэмом, Тедом Крузом, сенаторы, и Джон Тюн, лидер большинства в Сенате. И вот сегодня мы все в ожидании, как среагируют наши лидеры рейгановского крыла, как в Верхней Палате, в Сенате, так и в Нижней Палате. Значит, перебранка идет между сенаторами и конгрессменами. Каждый подходит своеобразно к тому, что произошло вчера, но у всех одно общее – провал. Провал имел место, страшный. Пятно на имидже Америки, на мой взгляд, несмываемое пятно. Это не так просто будет потом отмазать все это. Я не говорю о Трампе. Мы сегодня перед выбором. Если мы сегодня начнем войну против самого Трампа, то есть все шансы к тому, что демократы, которые тоже готовятся к выборам, промежуточным выборам, которые будут иметь место у нас на следующий год, я вам напомню, переизбираются 435, все 435 конгрессменов Нижней Палаты и 35 сенаторов Верхней, промежуточные выборы, где мы можем потерять большинство со всеми вытекающими последствиями. Это, несомненно, скажется и на внутренней обстановке нашей страны, и, конечно же, на внешней. Я, будучи предельно объективным, скажу, что Трамп очень многое позитивное делает внутри нашей страны. Например, именно Трамп объявил войну нелегальной иммиграции, закрыв границы. Честь ему и хвала. Именно Трамп впервые, я в Америке 35 лет, я знаю историю моей страны, я ее выбирал не случайно.
Именно Трамп впервые объявил войну антисемитизму. Проводит он ее, я бы не сказал на 100% верно, и тем не менее, то, что он делает, это уже плюс. Нам, евреям, выбравшим эту страну, как новую родину. И, конечно же, помощь того же Трампа Израилю. Он помогает Израилю. Хотя у меня масса вопросов к Трампу по оказанию помощи Израилю. По его отношению к аятолле иранскому, которым он хочет опять сесть за стол переговоров, вести мирные переговоры, точно так, как он проводит мирные переговоры с Трампом. По его отношению к хуситам, которых он объявил уже победившим, а они, хуситы, продолжают долбать Израиль. По его отношению к многим другим странам, которые крайне негативно относятся к Израилю. Вот это у нас есть претензии к Трампу в этом. Но это предмет отдельного разговора. Борис, да, прошу тогда секундочку, хочу Аркадию поставить вопрос, чтобы мы успели высказать все мнения. Аркадий, конечно, ваше ощущение после вчерашнего дня, да, все-таки кто кого сделал с точки зрения дипломатии, как вы оцениваете произошедшее? Ну и вдогонку вопрос, на который я хочу получить ответ. Будет ли встреча Трампа с Путиным в Москве? Ведь мне кажется, это апогей вообще всего, что хочет сделать Кремль с Трампом, провернуть это, пригласить его в Кремль и однозначно показать, что, ну, все, а вы чего хотели? Мы можем убивать годами сотни тысяч людей, и при этом у нас будет президент США сидеть в Кремле и будет с нами пить чай. Как вы к этому относитесь и расскажите ваше мнение? С интересом я слушал Бориса, и такая интересная деталь. Он возглавляет клуб имени Рейгана, который развалил Советский Союз, и благодаря Рональду Рейгану мы сегодня находимся совершенно в другом мировом порядке. И сегодняшний республиканец, президент США, делает все, чтобы вернуть вот этот СССР с Лавровым, который приезжает на свитере СССР. И Трамп делает все от красной дорожки, от дорогой Владимир Гудгай, хороший парень. Трамп делает все для того, чтобы просто лечь под Россию, чтобы России было хорошо, чтобы убийце Путину и террористу Путину, и человек, который находится под международным ордером на арест, Трамп делает все. Это Великая Америка. Это президент вот этой великой страны делает все, чтобы вот этот Путин, который нанес ущерб десяткам, если не сотням миллионам людей, из-за которого погибает каждый день не только люди в Украине, но и в России тоже погибает. Это человек, который просто угнетает, и вот этот американский президент это делает, за которого Борис сам голосовал. Правильно, Борис? Вы же голосовали за него. Конечно, я за него не голосовал, да. Я израильский гражданин. И теперь вы говорите, как мы сейчас начнем войну с Трампом, демократы победят. А то, что Америка по Трампам может докатиться до такого кризиса, что потом и демократы ее не вытянут из этого кризиса. Вы подумали об этом? Вы подумали о том, что Трамп ведет мир в никуда? И вот что теперь делать? Теперь в отношении этого саммита. Я еще раз говорю, то, что я абсолютно согласен и с интересом слушал Бориса, потому что абсолютно, на мой взгляд, объективный анализ того, что происходит. И даже с борьбой с антисемитизмом я согласен. Беннон антисемит высшей категории. Карлсон Такер – это журналист, который антисемит, который проводит абсолютно российские нарративы. Трампу это не мешает. Трампа, в чем основная проблема между Рейганом и республиканцами, которые были у власти после Второй мировой войны, и демократы? Все эти американские администрации опирались на какие-то общие ценности демократического мира. Они придерживались разных, может быть, позиций по экономике, разных там позиций по умиротворению каких-то там отдельных диктаторов или режимов по всему миру. Но у демократов и у республиканцев, таких как Рейган, таких как отец и сын Буш, да, о чем мы говорим? Это люди, которые придерживались американских ценностей демократии и либерализма.
И неважно, это они представляли более правую часть, те представляли более демократы левую часть, но была общность одного. Америка – это свободная демократия, это лидер. Это самая, скажем так, это мечта всех быть с Америкой, союзниками, потому что можно положиться на американского президента, на американскую администрацию. Почему? Они не подведут, потому что у них есть моральные ценности, универсальные ценности, которыми они руководствуются. И вдруг выбирается президент, который вчера заявляет, что Россия абсолютно не вмешивалась в выборы 2016 года, когда победил Трамп. Хотя всем известно, американская разведка положила на стол доклад, где не просто рука Москвы, а где есть прямые доказательства. Путин, конечно, поддакивает, говорит, конечно, мы же не вмешивались. Вот даже сам президент Трамп это говорит. О чем мы вообще говорим? Теперь об Украине без Украины. Это не просто провал, это провал для Трампа. Это великая победа для Путина. Он сделал все, я абсолютно согласен с Борисом. Это великая победа для Путина. Он вышел из изоляции, он теперь будет всем говорить, как все было хорошо, как вот даже с Трампом мы договорились. Все. И дальше можно бомбить Украину и уничтожать, и делать все, что мы хотим. И поверьте, сегодня вечером будет сильная атака. Сейчас Путин все. Путину он дал индульгенцию и сказал, Владимир, дорогой, можешь сделать с Украиной, что ты хочешь. Потом он звонит Зеленскому, рассказывает истории, там европейцам рассказывает истории. Почему? Потому что цель одна. Я хочу заполучить премию мира, Нобелевскую премию мира. И обратите внимание, когда он летел в Аляску, был звонок одному из норвежских министров, который занимается вопросами премии мира, чтобы он принял в расчет, что тут серьезное намерение Трампа получить Нобелевскую премию. То есть эта, в принципе, встреча была подготовлена не для того, чтобы решить войну в Украине, а для того, чтобы решить проблемы Трампа, который, как маленький ребенок, вот ему хочется вот эту премию Нобелевскую мира. Вот он прямо всюду сделал мир, между Индией и Пакистаном, между Арменией и Азербайджаном. Это не важно, что между Арменией и Азербайджаном они давно договорились о мире, Азербайджан победил, и да. Турция, Армения заинтересована в развитии отношений с Турцией и хочет уйти от Москвы, поэтому вдруг призвали Трампа, теперь все хорошо. Газа? Что Трамп сделал? Трамп сказал, если они не освободят заложников, то откроются врата ада на Хамас. И где открылись врата на Хамас? Не открылись. А Витков, он же профессионал по всем вопросам. Он только в космос не летает. Он, может быть, и еще и знает, что в космосе происходит. Он все решает, он все знает. Но обратите внимание, на этой саммите Витков зашел на 10 минут и ушел. Понимаете, то есть там, во-вторых, встреча была, такие встречи, я вам говорю из моего опыта, как дипломат, который готовил встречи на самом высшем уровне. Берет месяцы, недели минимум, чтобы серьезно подготовить хоть какую-либо встречу, даже если нет серьезных проблем. А тут серьезнейшие, которые решаются без Украины. Как ты можешь быть честным, порядочным человеком, который хочет помочь посредникам, который хочет помочь двум сторонам, и ты общаешься только с одной стороной. Я говорю о Виткове. Он же даже ни разу не был в Киеве. Он же даже ни разу не говорил с Зеленским. Но он посредник по вопросам Украины и России. Он поехал к Путину. Путин ему рассказал истории. Он поверил. Что сказал Витков Такеру Карлсону? Витков сказал Такеру Карлсону следующее. Что на оккупированных территориях были проведены выборы, и там люди проголосовали за присоединение России. Да, только что они голосовали под дулом автоматов российских оккупантов. Их заставляли голосовать. И если бы ко мне тоже пришли с дулом и сказали, голосуй за присоединение к России, или мы тебя сейчас убьем, я бы тоже проголосовал, я хочу жить. Поэтому о чем мы говорим? Это не наивность. Я что хочу подчеркнуть? Это не наивность. Это злоумышленный подход. Нам нужна премия мира для Трампа, потому что наш вот этот ребенок, вот этот нарцисс, он захотел премию мира. Вот теперь мы, его родители или там друзья, мы сейчас делаем все, чтобы ему вот эту премию Нобелевскую дали. А может быть, эта встреча, этот саммит, чтобы отвлечь действительно внимание от дела Эпштейна, где там у Трампа тоже серьезные проблемы. Он говорил одно, делает совершенно другое. И республиканцы, которые за него голосовали, им это не нравится, этот подход. Теперь отвлекаем внимание. Это
этот саммит, он ни к чему не приведет. Путин дальше будет продолжать войну в Украине, потому что Путин хочет уничтожить Украину. Путин хочет видеть Украину очередной своим субъектом своей федерации, своего террористического режима. Точка. Если мир объединится, Трамп может в 2 счета ввести санкции, которые подготовил Линдси Грэм. В 2 счета он может ввести эти санкции, и Россия рухнет через полгода. Я хочу привести простой пример. Германия в Первой мировой войне проиграла войну и подписала капитуляцию. Ни один солдат армии союзников в Первой мировой войне не зашел на территорию Германии. Германия все время нападала. Она всюду была. Она на всех нападала. И она рухнула. То же самое может быть с Россией. И не надо Украине завоевать там другой кусок Белгородской области или там Курской области. Достаточно, чтобы Трамп ввел вот эти санкции, которые заставят российский бюджет прекратить финансирование этой войны. И на этом закончится война. Что удивляет, что у Трампа очень интересная такая позиция. Он вначале выставляет какой-то ультиматум, и тут же о нем забывает. Это не сколько раз он уже Путину выставлял какие-то ультиматумы. И каждый раз он забывает. Если Путин вот сейчас не согласится на прекращение огня, все. Теперь его спрашивают на Fox News интервью. Это канал, который полностью за него. Это полностью протрамповский канал. И там спрашивают, ну ты же обещал санкции. Ты же говорил, что если Путин не согласится на прекращение огня, ты подпишешь указ о санкциях. Он говорит, нет, это нас же 2-3 недели подождем. То было 50 дней, то нет, я уже не могу ждать. Как капризный ребенок какой-то. Удивляет поведение, вот это поведение удивляет непрофессионализм американской администрации. Америка – это великая держава. Это то, что происходит сегодня в Америке, вызывает удивление. И куда мы движемся? Куда мы идем? И не может быть, что те республиканцы, которые голосовали за Трампа, и Борис говорил, 32% все ли сегодня поддерживают Трампа, как они могут дальше с этим жить? Потому что то, что происходит, это просто не укладывается вообще ни в какие рамки. И мы зависим от Америки, все. И Украина зависит от Америки, и Израиль, и Европа, и даже Китай зависит от Америки. Куда же мы идем? Какой мировой порядок? Но Путин, он победил, вот и все. Это, скажем так, есть одна только, я бы сказал, положительная вещь из всей этой тяжелой истории, о которой еще долго будем говорить, еще впереди будут недели, где мы будем об этом говорить. Есть одна только вещь. Слава Богу, что нет пока никаких данных. Я не знаю, может быть, это есть, и мы узнаем это через несколько дней или завтра, или там через месяц. Но пока то, что мы знаем, это то, что не было каких-то договоренностей, во всяком случае, о них не было объявлено между Путиным и Трампом, о том, что заставят Украину там пойти на капитуляцию. Пока мы об этом не знаем, и я надеюсь, что об этом не было никаких договоренностей. Борис, к вам вопрос будет следующий. А что делать в этом случае? У нас обширные сегодня синхроны с вами получается, но интересно слушать, останавливать не хочется. Что делать Зеленскому? Он будет в понедельник общаться с Трампом, и, судя по всему, Трамп попытается перевесить на него вину за произошедшее в Аляске. Как поступать украинскому президенту? Ведь очевидно, что ему будет предложен выбор капитулировать украинскими территориями. Но это вопрос не дискуссионный здесь в Украине вообще. Что нам делать, чтобы дальше сохранять поддержку Штатов и при этом не капитулировать с этими предложениями? Да, вот я, во-первых, вот ваш вопрос очень связан с тем, что сказал Аркадий. Я практически полностью согласен с Аркадием. Я бы добавил еще одну вещь, позитивную, вчерашнего провала. Одна позитивная вещь. Слава Богу, несмотря на то, что Украина вчера не была за столом, а она не оказалась и на столе. Вот это очень важно. Что я имею в виду? Вчера Трамп и Путин не разрезали Украину как котлету по-киевски. То есть я очень опасался, что Путин поставит условия вчера перед Трампом. Вот если вот эта Донецкая область, вся, даже включая неоккупированные территории Донецкой области, перейдут вот
под наше ведение, мы тогда можем остановить стрелять. И потом мы начнем говорить об остальных 3 областях украинских: Запорожской, Луганской, Херсонской. Вот, к счастью, вот такого разговора вчера не было. Почему, Великое Борис? дело это, честно. Борис, знаете, почему вы думаете, что этого Да. разговора не было? Ведь и издания иностранные как раз пишут, что такой разговор был, скорее всего. Но Трамп нигде даже не намекнул об этом, абсолютно. Он бы хоть как-то сказал об этом, Да. он не может. Видимо, Трамп не принял это, скорее всего. Теперь я перехожу к предстоящей встрече Зеленского. Конечно, у Зеленского горький опыт общения с Трампом. 28 февраля это вошло в историю. Зеленский был на 1000% прав, ведя разговор с Трампом как лидером дружественной страны. У него была боль, которую он не мог скрыть. Другое дело, там не было дипломатии, это второй вопрос, и он не главный. И тем не менее, Трамп тогда давил на Зеленского, упрекая его в том, что у него нет козырей. Так вот сегодня, когда Трамп берет на себя обязанности показать, что он миротворец, да еще мастер сделок, так ты покажи свои козыри. А где теперь твои козыри? Они есть, просто Трамп не умеет ими пользоваться или, скорее всего, не хочет пока пользоваться. Вот один из них, вот, который упомянул Аркадий, это вот те самые санкции драконовские, которые подготовил Линдси Грэм. О них вчера даже абсолютно намека даже не было. Абсолютно. Более того, буквально по свежим следам после вот этого провальной встречи с Путиным, Трамп давал интервью Шон Хеннети на Fox News. И Шон задал ему вопрос насчет санкций. Он говорит, мы к этому еще вернемся. То есть, да нет, да что вы, я же обещал, там Конгресс на меня давит. Я обязан это сделать. Абсолютно слов нет. И теперь понедельник. Конечно, Зеленский очень волнуется, страшно волнуется, я в этом не сомневаюсь. Я не сомневаюсь еще и в другом, что Зеленский извлек уроки из того прошлого своего опыта общения с Трампом, с которой он мог снивелировать в лучшую сторону. Я никогда не могу забыть эти 15-минутные встречи Зеленского с Трампом в Ватикане, после чего Трамп круто изменил свое мнение о Зеленском и уже начал было его хвалить, говорить о том, что хороший парень, мы будем с ним сотрудничать. И вот понедельник, с чем приедет Зеленский? Ну, конечно, Зеленский поменяет тон, он требовать строго, так вот, знаете, давить на Трампа не будет, но одно несомненно. Зеленский непременно скажет, что, уважаемый господин президент, мнение моего народа, никакого мира в обмен на территории не будет. Никогда. Но мы готовы начать переговоры. Но переговоры не могут иметь места, пока не будет остановлена стрельба. Вы несколько раз призывали Путина остановить, он не слушается вас. А как нам быть? Вот мы сейчас с вами ведем переговоры, а бомбы продолжают падать на мирных граждан Украины. Что нам делать, вы мне скажите? Мы ведь ни одной больницы русской не уничтожили, ни одной школы не уничтожили. Мы не стреляем по гражданским объектам. Я могу стрелять по Кремлю, я могу стрелять по Арбату, по Лубянке, куда хотите, запросто. Вы видите, какие у нас дроны? Но мы же этого не делаем. Мы соблюдаем правила ведения войны. Но вы нам помогите защитить это. Вы же президент великой страны, я вас прошу, как друга, как отца моего, вы мне в отцы годитесь по возрасту. Я прошу вас от имени моего народа. Да, можно привести данные того же Гэллопа, согласно которым в начале войны в Украине, в 22 году, 24 февраля, буквально через месяц, Галлоп провел опросы в Украине. 22% украинцев были за то, чтобы война прекратилась договором с Россией. Эта же цифра
выросла в 2024 году с 22% до 54%. Это в 2024 году. То есть 54% украинцев хотели еще в 2024 году, чтобы война закончилась договором с Россией. И вот теперь самые свежие данные того же Гэллопа. В июле этого года, месяц назад, 69% украинцев за мир, за заключение договора. Но когда начинают проводить опросы среди украинцев, готовы ли вы отдавать свои территории в обмен на мир, вы не поверите, 12% только украинцев за. Вот это я завтра бы понедельник положил на стол Трампу. Дорогой мой, это не только я, это мой народ. Что мне делать? Уважаемый господин президент, запомните, если я пойду на поводу Путина, любой ценой ради мира отдам территории, начнется партизанщина. Мы, украинцы, лучшие в мире партизаны. Вспомните Вторую мировую войну. Будут взрывы от Владивостока до Парижа, где бы русские не были, и в Нью-Йорке будет, и в Америке будет, везде, и в Майами. Запомните это. Мы такой народ. Мы воюем за свою страну, за свою свободу. Вот так вот. Я бы припомнил закон, принятый в 2018 году нашим Конгрессом, спонсором которого был Марко Рубио, кстати, согласно которому Крым принадлежит только Украине. Как быть нам, украинцам, дорогой мой президент? Это же закон ваш. Я не говорю про нашу Конституцию. Как быть? Вот так вот. А если к этому добавить, что Китай, Си Цзиньпинь всегда говорил, он два плана предложил миротворчества. Каждый из них начинается с первого предложения. Границы, общепризнанные мировым сообществом, являются незыблемыми. Точка. Вот это можно положить еще, напомнить Трампу, мягко, аккуратно, но убедительно. И вот тогда, я думаю, Зеленский будет на высоте. Это мое мнение. Аркадий, к вам будет вопрос завершающий. Скажите, пожалуйста, вот Виктор Орбан написал, что мир стал намного ближе к безопасности, и две ядерные сверхдержавы теперь не будут между собой обмениваться ударами. Вообще все прекрасно. Но Виктор Орбан – это отдельный персонаж в Европейском Союзе, мы понимаем. А вот Европейский Союз в целом, после этой встречи с Путиным, он может как-то предпринять действия по возврату Трампа в нормальность? Ведь мы понимаем, что есть большая опасность, что Путин опять выторговал время для себя, для убийства украинцев, для продолжения атак по Украине, для продвижения оккупационных войск. Вот можно его опять вернуть в эту повестку, которая звучала предельно просто. Либо Путин останавливает войну, либо я помогаю Украине еще больше и ввожу санкции. Потому что сейчас об этом и речи нет. Расскажите, что вы думаете? Во-первых, по поводу предыдущего вопроса я абсолютно согласен с Борисом. И абсолютно, я думаю, что именно вот разговор с Трампом будет именно в таких тонах. И я думаю, что Зеленский 100% извлек уроки после той неприятной встречи в овальном кабинете. И, в принципе, он правильно, скажем так, сегодня понимает психологию Трампа и на какие чувствительные места надо давить. Теперь по поводу Европы. Европа сегодня отдает себе отчет в том, что эти 3 года, более 3 лет, которая идет война, начиная с февраля 2022 года, допустила много ошибок, что она не перестроила свою экономику на военные рельсы, что она не смогла достаточно изготовить количество оружия. Почему? Потому что если Украина падет, то следующие будут европейские страны. В особенности от Финляндии, Балтийские страны, Польша – это вот следующие страны, которые будут подвергаться российской агрессии. Сейчас, после того, как были выборы в Германии, и сегодня в Германии канцлер Мерц, этот канцлер отдает себе отчет, что Европа должна полагаться на себя, а не ждать какой-то помощи от Америки. Потому что, в принципе, американская сегодня политика и политика Трампа направлена на то, чтобы сократить свою помощь Европе, сократить нахождение американских войск в Европе, изменить вот эту формулу, которая всегда была, где американцы были основным партнером НАТО, и европейцы должны взять защиту своей безопасности
под свой контроль. Они должны начинать и объявлять о полной мобилизации, об обязательной службе в армии и так далее, так далее, так далее. Одна из европейских стран, о которой мы вообще никогда не говорим, потому что они являются членами Европейского Союза, Швейцария. Вот Швейцария там обязательная военная служба. Вот в нейтральной Швейцарии там обязательно военная служба. И все те, кто служат, потом должны раз в году или раз в 2 года проходить специальные учения. Все проходят, и никто не увиливает и так далее. Европа понимает, что она должна взять вот эту тему под контроль и делать. И в принципе, после последнего саммита, который был в Гааге, Марк Рютте, тоже прекрасно уже понимая психологию Трампа, все эти люди превратились в очень хороших психологов, быстро раскусили, что Трампу нравится, что не нравится, и поэтому немножко лебезят, немножко там хвалят его. Главное с ним не спорить и вести, скажем так, и попытаться его направить в свое русло. Безусловно, возможно, но это длительный процесс. Проблема в том, что поведение Трампа, оно иногда поведение маятника. Он из одной крайности бросается в другую крайность. И вот он никогда не останавливается посередине. То, как мы это видели, то санкции против Путина, теперь нет санкций. Потом опять мне не нравится, я разочарован в Путине, а теперь Путин хороший парень, и надо договариваться о мире. Зачем нам прекращение огня? Хотя он выставлял ультиматумы и говорил. Очень сложно иметь дело с человеком, который играет не совсем по правилам. Потому что приняты какие-то правила. Всегда эти правила соблюдались всеми сторонами, и американской стороной, и европейской. Поэтому был вот этот трансатлантический союз. А сегодня этот трансатлантический союз находится под угрозой. Потому что американская сторона в данный момент, она от своих обязательств отказывается. Поэтому дать 100% гарантию, что европейцы смогут вернуть Трампа в это русло, очень бы хотелось. Хотелось бы, чтобы Путин вот продолжал злить Трампа, и в какой-то момент, чтобы Трамп разозлился, сказать, вот сейчас я даю оружие Украине, сейчас я ввожу эти санкции, и сейчас мы с этим Путиным закончим, и будет опять спокойствие для всех, и Россия прекратит свое существование как террористическое государство, как тоталитарное террористическое государство. Но сказать, что вероятность такого сценария, на мой взгляд, она в данный момент довольно низкая. Но это не говорит о том, что европейцы не должны, во-первых, работать в этом направлении. И второй важный момент. Европа меняет свою психологию, меняет свое отношение к проблеме своей национальной безопасности, европейской безопасности. И Европа понимает, что она теперь одна и должна бороться с Путиным, с этим режимом. И я надеюсь, что европейцы действительно примут практические шаги для того, чтобы обеспечить свою безопасность. И может быть это к лучшему. И может быть даже такое поведение Трампа к лучшему. Потому что Европа действительно жила спокойно. Зачем нам вкладывать в армию, зачем нам вкладывать в военную промышленность, если у нас такая Америка, она нас всегда защитит. И в какой-то степени я понимаю американского избирателя. Почему я, американский избиратель, должен за огромное количество каких-то миль обеспечивать безопасность Европы? Они живут хорошо, они не бедные, они не нищие. У них там все хорошо. Пусть сами о себе побеспокоятся. Почему я должен оплачивать это? Есть логика в том, что Трамп делает. Это не то, что он абсолютно безумный какой-то человек. Нет, он все правильно говорит. Просто в каком виде это делается, как это делается. Это можно все делать по-человечески, по-другому и в более нормальной дипломатической форме. Но Трамп – это Трамп, вот он такой, надо его воспринимать таким, как он есть. И надо относиться иногда к его поведению, я бы сказал так, очень просто, да, и провел бы такую вот аналогию. Мы же ведь не спорим с погодой, да? Вот когда идет дождь, мы же не спорим. Почему идет дождь, да? Мы берем зонтик, мы находим какие-то, вот точно так надо с Трампом. Мы понимаем, что это за типаж, мы понимаем, как он ведет себя. Теперь надо его обложить различными механизмами, которые в наших силах, чтобы направить его в то направление, которое нам нужно. Это делают европейские лидеры, пытаются. Это делает Марк Рютте, как генеральный секретарь НАТО. И это будет делать Зеленский. Зеленский это тоже делает. Он уже говорит, какой Трамп это, какой Трамп хороший. И я не сомневаюсь, Борис абсолютно прав. Он должен прийти к Трампу и сказать, вы мне годитесь в отцы, помогите мне. Все, надо просить, надо
надо ублажить его и направить в правильную сторону. Будем надеяться, что у европейцев будет достаточно терпения и понимания. Я действительно надеюсь, что это действительно будет. И они смогут его вывести в какое-то направление. Огромное вам спасибо, коллеги. Будем заканчивать, время ограничено. Было очень интересно услышать ваше мнение. У нас тема важная. Надеюсь, нашим зрителям было также интересно. Аркадий Милман, посол, дипломат и посол Израиля в России с 2003 по 2006 годы. Морис Пинкус, общественный деятель, президент Республиканского клуба имени Рональда Рейгана, Нью-Йорк. Спасибо огромное вам. Всего хорошего. До свидания.